розыск проведи по князю Старицкому. Узнай, не замышляет ли он смуты. Нет ли подле него дурных людей? Исполню, государь. Если дозволишь с ним в подвале потолковать, все вызнаем. Я тебе за такой язык усеку. Слышишь? Он природный князь, брат мой. А ты кто? Прости, ради бога, государь. Я уж подумал, коли розыск. Пока вины за Старицким нет, и волос его головы не упадет. Обязательно, государь. Мы другие пути ведаем, как все вызнать. Поезжай в Старицу. Опроси всех. Смута всегда след оставляет. Вы мне не все могу, расскажете! Батюшка, не смогу! Батюшка, не смогу! Федор! Тебе страшно? Лучше, кажется, кару принять, чем в страхе жить. Помнишь, ты мне однажды сказал? Главное, что мы судьбу свою вместе примем. Какова бы ни была. Знаю.